Звісно, мені не повірив. Але зерняточко сумніву, я в тобі посіяв. Це 100%. Доброго здравічка. Привіт. Харлі Угу. Вірно віжу символіку. Что-то мне подсказывает, что мы с вами уже имели беседу. Мне кажется, этот антураж. Да, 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 да. Я уже встречал. Вы человек, который топите за все русское. Я топлю за все русское. Ну, это не совсем так, российское, я бы сказал. Ну, вы как-то оспорили же. Скажите, пожалуйста, а у вас какой ноутбук? Ой, честно говоря, даже не знаю. Ленова какой-то. Ленова, да. не русский. А меня, а меня в прошлый раз за футболку пытались. А, точно, да, вот именно об этом ноутбуков. мы и беседовали. Не русский. Ну, нет хороших русских ноутбуков, а футболки есть. Угу. Ну, как Я ж, кстати, не буду Сколково спорить, Хорлей... русский... Харли. Сколково есть э, русский ноутбук, вы обманываете? Да ну разве этот ноутбук, это куча металлолома. А какая у вас машина? Э -э Т-72БВ. Русская. Это что? Так. Русская. т 72 бывает. А можете брелок показать? Не, ну, не могу. Не. Но я не удивлюсь, если там какой-нибудь Toyota увижу. Ну там нет брелка просто. Да, это да. Но это русская исключительно машина. Нет, ну на самом деле тоже немножко соврал. В производстве Т-72 танка, базовой его версии, огромную роль в свое время при его создании сыграла ХКБ имени Морозова, а оно на Украине. А, за танкостроение, к сожалению, не шарю, поэтому и очень. Ну я все-таки все нашел все что-нибудь, нашел что-нибудь. Русское вы просили, вот я Нет. нашел. Слава богу, я выкрутился из тяжелой <свят> ситуации. Я, кстати, не буду отрицать, что Харли Дэвидсон великолепный э, мотоцикл, но ну, действительно, да. Может, я просто не зарабатываю. Кстати прикол в том, то, что неправильная работа, кстати, двигателя, кстати, это стало, стало фишкой, кстати, Харли Дэвис". Я не очень в этом разбираюсь. Вот как вы в танкостроении, так я в мотоциклостроении, очевидно. Да я вообще просто... Это, кстати, я буквально удал... узнал буквально недавно, оказывается. что вот этот вот звук, этот легендарный звук Харли Дэвидс, на который все там любят и кайфуют, оказывается, построен на том, что это неправильная работа двигателя внутреннего сгорания, и поэтому такой звук происходит. Поэтому... Когда-то в свое время, в 30-е годы прошлого века, Советский Союз приобрел у американцев обычный трактор с подвеской Кристи и с двигателем, дизельным двигателем В-2. Впоследствии этот трактор был преобразован в танки «БТ», а еще с, на протяжении небольшого промежутка времени легендарный танк Т-34, двигатель был использован и в танках КВ Ленинградского завода тяжелых, Клим угу. Так что по поводу танков тоже не все русское. Облом. Между прочим, вот на танках современных наших и Т-72, и Т-90, и даже Армата стоит... Вот реинкарнация вот этого самого легендарного американского двигателя V2 до сих пор. Ого. Ну модификация его в разных в различных ну, вариантах. Но недавно, кстати, общался с одним нашим э, поляком, получается, которым мне тоже пытался там за нашего производителя говорить, и он очень сильно начал орать, особенно приезжать сына, когда я ему рассказал и показал ему, как у России покупают Уралы, американские ребята кастомят их, обожают, а японцы я ничего не знаю, показал честно. ему новость. Есть японец, который купил нашу буханку и до сих пор на ней катается. Не, ну... И лучше машины знать не знает. Ну, это же скорее я исключение. Может, не будете спорить, что это скорее исключение из правил. И такие проявления оригинальности. Я не хочу сказать маргинальности. Но Кича такого определенного. Да, я бы не сказал, кстати, один, <coughs> человек, который занимается специально модинком мотоциклов, скажем так, до сих пор приобрел, по-моему, 3 или 4 версии Уралов наших. Ну, наши же Уралы, они что там... же тоже не наши, друг мой. Они же тоже это Немецкий BMW. Там есть, там есть. Да, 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 да. Там если докопаться, то да. Там ну, объективно, есть, это то... немецкий BMW времен мы... Второй мировой войны. Они тоже не наши. Но я вам так скажу: мы. Вз взаимствовали идеи в тот момент многие у многих поэтому ну как-то все как больше мы заимствовали по-моему как-то все больше да что-то заимствовали мы как-то ну посмотрите какая штука а, ну там я... очень много примеров есть там если почитать в интернете очень много есть примеров смотрите Конкорд Конкорд очень. Сперли а, а, Урал Сперли Т-34 это тот же танк Кристи, который, кстати, американцы не оценили. Надо сказать, что они до конца войны сами не оценили, что сделали, и, ну, грубо говоря, не использовали те решения технические, которые вот в этом тракторе <coughs> были применены. А, а наши инженеры их оценили и использовали. Ну, прежде всего, это, конечно, дизельный двигатель и подвеска, прежде всего. А сейчас мы э, во, воюем с украинцами, э, и ну, тоже нужно понимать, что э, практически процентов 70 на сегодня ракет наших стационарного базирования, э, это ракеты сатана, произведенные в Днепропетровске. И до последнего времени они обслуживались э, специалистами с завода Южмаш. А сколько лет они стоят уже без обслуживания? Полетят ли они? Ну, я как-то вот в такой, ну, сомневаюсь, что они не полетят. Да, я сомневаюсь, что они полетят. Ракета эта штука весьма-весьма, как бы это сказать, капризная, вот капризная, наверное, лучшее слово. большую, большую часть времени они находятся вне пусковых установок, находятся на обслуживании большую часть своего существования, там, дивизионные, окруженные, ну, и так далее. Половину времени она на поверхности находится. А сейчас кто их обслуживает, я не знаю. То же самое с самолетами, даже гражданской авиации. Это же каннибализм то, что сейчас а происходит. Мы берем самолеты, которые уже не будут летать, снимаем с них запчасти и ставим самолет, который еще летает. У нас... По состоянию на 22 год было больше тысячи суден воздушных. Да, кстати, надо будет интересно такая прямо вот. Сейчас сейчас, сейчас меньше 400. Я последнее, что читал, 380, если мне память не изменяет. То есть, видите, в прошлый раз я все русское хвалил, а теперь наоборот критикую. Ну, интересно очень многие очень многие спи, спи, скажем так списки, которые хочется по теперь даже интересно танк который считается у нас лучшим во время э, второй мировой и я в общем-то не стану с этим спорить вряд ли производился бы если бы американцы не поставляли не поставили не, не поставляли не поставили нам два э, станка которые э, нарезали, нарезали погон танковой башни. У нас таких не было. На всю страну во время Второй mm -hmm. мировой войны их было всего два. Но за счет этих двух станков танки Т-34 производились массово. Так что не такие уж плохие Очень американцы, должен я вам сказать. Не такие уж они и плохие. Не такие уж ну, плохие. У них постоянно правительство какое-то интересное. Ну да, да, эта страна в общем-то, ну, мне импонирует тем, что эта страна действительно возможности. Если ты что-то хочешь делать, если ты к чему-то стремишься, то у тебя есть шанс. А у нас построили государственный капитализм, по сути, который по своей сущности... Не... Так мы сами же к этому, так мы сами к этому капитализму пришли. Но это государственный капитализм, очень похожий на то, что в свое время построил в Германии Адольф Алоизович. Очень похожий. Не сказал. Ну, представьте себе, что сейчас не э, 25-й, а 36 ну, 37-й год. Да не смогу я представить, потому что я в те времена не жил. Я в те времена тоже не жил, у меня уже что-то в школе что-то рассказывали. Ну как можно представить? Не, ну то, что мы читали, это одно, конечно, а представить эти времена? Я вам больше того скажу, мы за всю историю... Выигрывали только в тех войнах, когда на нашей стороне были союзники западные, не восточные, а западные, и когда в нашей армии служили те, с кем мы сейчас воюем. Вот тогда мы выигрывали. Интересно. А в противоположных Интересно. случаях мы победы не добивались. Ясненько. ну хорошего вечера вам. Ну, пока. Мозги я тобі, тобі все одно промив. Ти, звісно, мені не повірив. Але зерняточко, сумніву, я в тобі посіяв. Це 100%. Тому, друзі, долучаємось до зборів. Долучаємось до наших двох зборів. І, і підтримуємо і канал. Чого ж ні? Підтримуємо.